О предательстве Малинина гудит вся страна. История любви Александра и Эммы Малининых началась более 30 лет назад. Брак, в который вылились отношения, стал самым продолжительным в жизни певца и композитора. Музыкант впервые отважился обвенчаться с избранницей, супругам не было скучно наедине друг с другом, однако они открыли общий дом для гостей. Подруги жены часто смотрели на Александра особенными глазами. «Эмми, я тебя люблю». Малинин утверждает, что именно так подписал фотографию, которую когда-то подарил на память будущей третьей жене после концерта. На него красавица пришла с подругой, которая была знакомой артиста. Эмма по профессии врач-гинеколог, со временем она защитила кандидатскую диссертацию, работала в Центре охраны здоровья матери и ребенка в России, потом смогла открыть свою клинику в Мюнхене. Александр и произвел на будущую супругу впечатление довольно легкомысленного человека и потряс. Эмма вспоминала, пел потрясающе, был таким диким, необузданным, с бешеной энергетикой. Отношения строили с оглядкой, оба имели неудачный опыт, Эмма воспитывала сына Антона, ее первый брак оказался очень ранним и скоротечным. Я вышла замуж в 18 лет, через 9 месяцев после ЗАГСа я родила, а потом довольно быстро поняла, что разведусь с ребенком на руках. Мой бывший муж тоже врач, сейчас личность, а тогда я вытеснила его. У Малинина сын Никита, рожденный после свадьбы со скрипачкой Виа, поющей гитарой Инной Курочкиной, был позади, и второй брак с певицей Ольгой Зарубиной, дочь Киру в итоге растил отчим. Зарубина очень сложный человек, мы прожили вместе 2 года, потом она уехала в Америку, но вернулась и все пытается облить меня грязью, вздыхает теперь певец и композитор. Киру он признал, но построить действительно теплые отношения с ней у Александра не получается. Ухаживал Малинин довольно оригинально, Саша мне и песни пел по вечерам, даже под окном, помню, к какому-то празднику принес продукты, совершенно нехозяйственный человек, и вдруг Малинин тащит 3 пакета с шампанским, конфетами, шоколадом, консервами. Не может забыть Энна, и она сдалась. Вместе с Александром в жизнь вошли его многочисленные друзья и знакомые. Придя уставшая домой с работы, Эмма могла застать там тех, кого видела в первый раз. Малинин сразу объяснил возлюбленной, что придется смириться. «Я предупреждал, вот сейчас ты, наверное, захочешь уйти, мне будет плохо, но я не побегу тебя догонять». Года через 3 стало легче, откровенничал музыкант с одним известным изданием. Доводилось Эмме ощущать и уколы ревности, Малинин не скрывает, если я беру гитару и пою. Все девушки мои, даже подруги Эммы, в такие моменты влюблены в меня по гроб жизни. Однако супруга музыканта четко обозначила позицию: предательства не прощу никому, ни мужу, ни другу, ни подруге. Александр не раз говорил, что совершенно разделяет со своей стороны такой взгляд на вещи. Сколько атак поклонниц довелось пережить Малининым, не поддается счету. Кто-то бросал певицу на шею на концерте, кто-то звонил домой и пытался убеждать Эмму: «Я его любовница, вы не знаете, он спит со мной, живет со мной, но у меня-то стопроцентное алиби, я рядом со женой лежу», — смеялся певец. Супруги преодолели все трудности, воспитали общих детей, двойняшек Фрола и Устинью, дали им заграничное образование. Эмма утверждает, что Александр тот самый мужчина, который ей нужен, и именно это является залогом состоявшейся семейной жизни. «Для меня важно, чтобы мужчина был выше меня во всем, тогда пойду за ним хоть на край света, а если сильнее я, то ему рядом делать нечего».